Так, всем привет. Вот они, мои устрицы. Но это уже не первый улов. Это я сейчас вот сходил, сплавал за ними. Достал. Вот эта самая большая. Вот это я разбил, показать, что там внутри. Вот. Здесь вот я ныряю. Классно, кстати, в этот раз я взял с собой ласты. Короткие такие, специальные, укороченные. Обалденно вообще. И вести их, в принципе, объем небольшой в багаже, и нырять в них классно.